Здравствуйте, дорогие друзья! С вами сегодня я, Сергей. Я ведущий передачи Сергей Камина, Сергей Зинин. Сегодня мы обсуждаем тему молодежный сленг. Хорошо ли это или плохо? Надо с этим бороться или это обычное явление среди молодежи? И помочь нам в этом разобраться пришел гость Наталья Викторовна Годун. Спасибо, Сережа, что позвал. Здравствуйте, наши дорогие зрители. Я Годун Наталья Викторовна, специалист по комплексной реабилитации отделения психологической помощи. Здравствуй, Наталья Викторовна. Молодежный сленг широко используется в современном мире. Влияет на это очень много факторов. Это и интернет, социальные сети, модная музыка и многое другое. «Ты мой краш» поет модная певица Клава Кока. Наталья Викторовна, а вы знаете, что означает слово «краш»? Сереж, такое слово, конечно, необычное для меня, но так как эту песню я неоднократно слушала, то могу предположить, что краш – это девушка поет о каком-то возлюбленном, который не отвечает ей взаимностью. Кстати, я знаю, что хочу добавить. Мы же с тобой не просто общаемся, вдвоем, мы с тобой в прямом эфире, и поэтому все наши зрители, они могут так же, как и ты, задавать вопросы нам в чат, и мы с тобой будем отвечать по ходу нашей беседы, да? Да. Как верно я ответила на твой вопрос? Да, верно. Дело в том, что мы среди специалистов нашего центра провели небольшой опрос на знание тех слов, которые сейчас использует современная молодежь. И вот что у нас получилось. 50% опрошенных совершенно не знают никаких модных слов. 30% знают примерно половину слов из нашего списка. И лишь 20% знают все слова. Сереж, я тебе больше хочу сказать, я тоже проходила этот опрос. Конечно, хотелось бы мне попасть в то процентное соотношение, где люди знают, но, ты знаешь, я, наверное, вошла в ту большую часть опрошенных, которые назвали гораздо меньше слов, и из того количества, просто мне казалось нереально много, я, не знаю, может быть 5-6, и то, знаешь, путем догадалась, называется. Хорошо. Наталья Викторовна, а сколько слов угадали вы? Вот не могу тебе сказать точное количество. Вот в чем и проблема. Потому что, видишь, говорю же, их было так много. И вот так, чтобы я уверенно сказала, это слово означает вот именно это, нет. Я просто, знаешь, так складывала в уме пазлы, думала, так, что же это может быть. И в итоге в какие-то в десяточку попала. Но это очень мало, Сереж, это очень мало. Хорошо. А есть слова, которые вы используете? Так как я работаю с вами, с молодежью, конечно же, я так иногда слышу ваши словечки, и мне приходится их использовать, дабы так быть с вами на одной волне, быть к вам ближе. Отлично. Считаете ли вы, что такие слова портят наш очень богатый русский язык? Вот хорошо, что ты подметил, что у нас очень богатый русский язык, я тоже так считаю. Но ты знаешь, несмотря на то, что человек может быть очень образованным, мне кажется, что такие слова, они были в каждом поколении, и мне кажется, они не портят, они наоборот, мне кажется, сближают больше в беседе, потому что, когда мы, например, разговариваем в какой-то деловой обстановке, конечно же, мы не будем, употреблять эти молодежные словечки, конечно же, мы будем пользоваться нашим богатым русским языком. А если мы сидим в дружеской компании, почему бы и нет? Я думаю, это не испортит наш язык. Хорошо. А у вас есть дети? Да. Сколько им лет? У меня есть дети. У меня уже дети взрослые, у меня сыну 12 скоро и дочери 19. Поэтому, конечно, есть. Хороший возраст. Я тоже так считаю. Людей хороший возраст. Осознанный такой, хороший взрослый возраст. А ваши дети используют слова молодежного сленга? Как вы к этому относитесь? Ругаете ли вы их за это? Как ты, наверное, уже понял, что ругать я за это не буду, правильно?
раз я и с вами тут употребляю сама такие словечки. Конечно же, мои дети, как и вы, у них различные гаджеты, они слушают современную музыку, сидят в каких-то соцсетях, в интернете что-то смотрят. И, конечно же, эти слова у них тоже в повседневной жизни проскакивают. Ну и мне, в силу того, что я хочу со своими детьми иметь более тесный такой контакт, скажем, конечно же, я тоже иногда что-нибудь пошучу где-нибудь и словечко такое могу вставить. Но это их только забавляет, когда мама говорит такие молодежные слова. Хорошо. Мы уже упомянули Клаву Коку, но это просто детский лепет по сравнению с хитом от юного блогера Дани Милохина, который спел дуэт вместе с самим Николаем Басковым. Наталья Викторовна, а сейчас я зачитаю несколько строчек из песни, а ваша задача будет понять, о чем поется в этих строчках. Давай я попробую, интересно даже. Со мной рядом Dream Team, а теперь Коля Басков. Фит острее, чем табаско, падают наверх, и этот хейт моя реклама. Эту песню будет слушать даже твоя мама. Сережа, ты меня сейчас просто таким набором слов убил наповал. Какая-то для меня несуразица полная, но попробую так опять же, да, размышляя. Ну, он поет, наверное, о том, что с ним его друзья, что они такие все крутые деловые. И так как Николай Басков все-таки это кумир более старшего поколения, а они хотели бы, чтобы, ну вот этот Даня Милохин самый, да, хотел бы, чтобы о нем знала не только молодежь, но и люди постарше. Вот он с ним, значит, тут зажигает, поет, и, соответственно, тем самым, ну как бы зарабатывает себе очки перед старшим поколением. То есть и мы его, да, более взрослые люди, тоже будем знать. Кстати, я его знаю. Хорошо. Действительно, в этих строчках поется о том, что рядом с Даней команды мечты, о них дуэт с Николаем просто круче не бывает. И даже те, кто их ненавидит, делают их еще популярнее. Что скажете, Наталья Викторовна? Ну, я почти отгадала, да? Почти попала. Да. Ну, вот Вы почти видишь, попали, да. я в теме, да? Да. Кстати, Наталья Викторовна, вам известно, что с 1 февраля этого года вышел новый закон? Ты имеешь в виду закон о запрете нецензурной лексики в соцсетях и на телевидении? Да. Конечно, слышала. А что вы думаете по этому поводу? Ну, ты знаешь, я соглашусь, что такой закон нам нужен. Мы все-таки здравомыслящие люди, да, опять же, наш русский язык, он очень богатый, разнообразен. И, конечно же, я считаю, что мы можем найти правильные слова, выразить те или иные чувства. Гнев ли это, радость ли это. Ну и опять же, если уж совсем где-то мы не справляемся, вот эти ваши новомодные словечки, да, ну мы же их не можем сравнить с руганью, правильно, с нецензурной лексикой. Все-таки это такой молодежный сленг, да. Я думаю, что мы можем ими заменить. Ну, в данном случае вы там, молодежь, могли бы заменить в общении там в соцсетях друг с другом. Как ты считаешь? Ну, я считаю, что да. Обойдемся мы без этого? Ну, Да. нужен нам закон, да? Спасибо вам большое, Наталья Викторовна, что нашли время прийти к нам. Сереж, тебе спасибо, что пригласил. Но, как я и говорила, что у нас есть вопросы, да, поступают. Вот пока я один вопрос увидела, сейчас я его немножко потеряла, но был вопрос такой. Как вы считаете, откуда взялись сленговые слова? Вот как ты считаешь? Давай порассуждаем. Откуда к нам вот эти сленговые слова? Ну, как они вообще возникли? Ну, что я могу сказать? Ну, сленг это что? Это разговор, да, наверное? Да. Ну вот, по моему мнению, это слова, которые возникают вот при такой дружеской какой-то беседе, да, в непринужденной обстановке, где мы где-то подшутили, какое-то слово немножечко переделали, что-то исковеркали, где-то в шуточной форме, но это мое мнение. А как оно на самом деле, откуда к нам пришли? Кстати, хороший вопрос, нам надо с тобой после передачи где-то покопаться и ответить уже умными словами на этот вопрос. Как ты считаешь? Ну, думаю, да. Ну, Получится. Ну, как бы у нас с тобой есть зрители, да, ну вот вопросов пока больше не наблюдаю. Может быть, давай еще подождем, может быть, еще какие-то появятся вопросики. Кстати, я тебе, знаешь, пока мы ждем вопросы, хочу сказать, что в моей юности тоже были такие молодежные словечки. Если хочешь, я тебе даже могу так навскидку несколько. Тебя проверить, ты же проверял нас, опрос делал, да? Вот, например, знаешь, в моем поколении было такое словечко «забить стрелку». Как ты думаешь, что это такое «забить стрелку»? Ну, я не знаю.
Ну вот смотри, если ты, например, там с друзьями где-то собираешься, да, то это какую-то встречу, значит, назначить. Какие-то мальчишки более там покруче, какие-то, я не знаю, у них свои разборки, у них, значит, назначить вот такую встречу более серьезную. А вот смотри, еще было такое выражение «ништяк». Как ты думаешь, что это? Ну, ништяк это значит круто. Ну, правильно ты считаешь. А вот, кстати, вопрос. Какие слова Наталья Викторовна использовала в детстве? Вот, кстати, я сейчас и говорю, да, о том, что в моей юности тоже были эти слова. А еще, знаешь, какое смешное было выражение? Шнурки в стакане. Как ты думаешь, что такое шнурки и что такое в стакане? Я не знаю. Вот ты Шнурки в удивишься. стакане. Да, вот ты удивишься. Шнурки называли так родители своих, а в стакане это значит, если шнурки в стакане, значит все, родители дома, нельзя ко мне приходить. Представляешь? Так что в нашем поколении тоже были такие интересные словечки. Особенно такое вот слово «шнурки в Вот стакане». видишь, может быть, ты сейчас выйдешь, своим друзьям расскажешь, и это выражение и пойдет в ваш обиход уже, правильно? Так что, видишь, мне тоже есть чем поделиться. Ну, вопросов, как я вижу, на сегодня нет, но если кому-то что-то интересно по этой теме, вы можете после нашего прямого эфира оставить свои комментарии, задать нам вопросы, и мы с Сергеем постараемся на них ответить. Да, Сереж? Да. Спасибо, что пригласил. Кстати, я хочу вам один подарок вручить. Ничего себе. Надеюсь, вы этому подарку обрадуетесь, Наталья Викторовна. Ну давай, подарки-то всегда приятные. Вот, держите. Ой, Сережа, спасибо большое. Спасибо тебе за прямой эфир. Буду рада прийти к тебе еще. Спасибо зрителям. До скорых встреч. Ой, спасибо зрителям за внимание. До скорых встреч. Пока-пока. До свидания.